яда называется «Хоровое вече». А сейчас гала-концерт нашего «Хорового вече» продолжит не просто песня посвящения белорусской реке. Это гимн родной земле, ее неистощимой, живительной силе, которая передалась народу. Неудивительно, что само произведение стало знаковым для многих поколений белорусов. Музыка Нестора Соколовского, слова Анатолия Острейко, «Неман». Солист Вячеслав Миналькин, дирижер Вячеслав Чернуха-Волич.